феврале примерно. До этого я должна научиться петь. Что, не знаю пока. Нас будут сравнивать с Ольгой Бузовой, которая тоже рассталась со своим мужем и начала петь «Вам это как?» Уже происходит. Поэтому ничего страшного, я согласна. Я хочу быть одна веки вечные. Мне бы один трек написать, и то хорошо. Пока что я... Нет, ну это вообще я не планирую строить карьеру певицы. Это так, по фану, побаловаться. Может быть, я запишу какой-нибудь один трек. Я точно не буду ездить на гастроли, это однозначно. Я уже не в том возрасте, я уже слишком старая и взрослая. А так, если будет получаться классно, то, ну, может быть, буду еще что-то делать. Я сама иногда сижу и думаю, кто бы что мог сделать, чтобы я согласилась пойти на свидание. Даже если бы мне Боинг подогнали под окно, я бы не пошла. Ставьте большие пальчики вверх, подписывайтесь на наш канал, а также нажимайте на колокольчик, чтобы никогда не пропускать наши новые видео.